Что касается коммунистической партии, мы этот процесс закончим однозначно, если суды саботируют этот процесс. Такое заявление сделал министр юстиции Павел Петренко в начале марта. Иск по запрету компартии Украины потерпел поражение в суде, о чем говорит коллективный самоотвод судей от этого дела. Колоссальную поддержку коммунистам в Украине высказало мировое сообщество. И теперь Минюст решил запретить Компартию через парламент, через законодательный акт. Явную антикоммунистическую позицию показал и спикер Верховной Рады. Коммунистическая партия впервые отсутствует в украинском парламенте, что, я считаю, достаточно позитивным. А что касается, а что относится оценок деятельности коммунистической партии, то, как всегда, наимудрейший украинский народ. Він просто вычеркнул їх із політичного життя і зробив це абсолютно правильно. Гройсман фактически повторил то, что с выражением циничного счастья произнес президент после парламентских выборов 28 октября. Эти слова не демонстрируют политической зрелости и образованности первых лиц государства. Лидер КПУ Петр Симоненко назвал позицию председателя парламента трагедией Украины. Присутствуют политические дилетанты, и эти политические дилетанты научились только на рынке торговать. Вот они торгуют сегодня национальной безопасностью, они торгуют сегодня национальными интересами, они торгуют принципами демократии, Потому что если бы он был образованный нормальный человек, то он бы никогда не позволил себе подобные вещи сказать. И его позиция определяется не головой, а местом сидения в этом кресле. Я думаю, что это действительно трагедия для Украины. В Минюсте официально заявили, что для внесения в парламент готов законопроект, одной из целей которого является запрет коммунистической идеологии в Украине. По мнению специалистов, он нарушает главный закон страны. У нас есть статья Конституции о свободе мировоззрения, о свободе идей, о свободе вероисповедования любая идеология, если она не противоречит ее реализации, реализация не противоречит закону, она не может быть ограничена. Если эти авторы профессионалы, то они должны знать, что без изменения Конституции ставить такие вопросы или такие законопроекты и вносить в Верховный Совет за того лишь, чтобы пиариться, это по меньшей мере и несерьезно и как-то неудобно за депутатский цех. Цей законопроект суперечить е, просто з базовим демократичним нормам. Він суперечить статтям Конституції, які забороняють будь-яку ідеологію. Тобто будь -яка, ні, жодна ідеологія не може бути державною ідеологією. Тобто, і так само жодної ідеологію не можна сказати, що вона антидержавна ідеологія. Розумієте, тут два аспекти. І тому він буде, я думаю, зупинений якимись різними окриками Венеціанської комісії, Ради Європи, і інших організацій. Готовя подобные законопроекты, Министерство юстиции подрывает международный авторитет Украины и показывает, что ради выполнения политического заказа намерено нарушить любой закон, соблюдать который, по идее, призвано. Наша идеология закреплена в программе. Программа рассматривалась при регистрации партии. Четырежды вносились в устав партии э, э, изменений. Каждый раз они регистрировались в Министерством юстиции. Ничего там не нашли. Нет ни одного слова, к которому можно придраться. Значит, на каком основании запрещают? Создана обстановка террора, угнетения, запугивания. запугивания. Делается это всегда когда? Ну, во-первых, когда фашизм приходит к власти. Во всех же это странно было. Во-вторых, тогда, когда дело валится, когда же мы видим, что ни одна задача не решена, которую ставили перед собой, надо же на кого-то свалить, да? надо же найти врага. Врага внутреннего и внешнего. Внешний – Россия, внутренний – коммунист. Запрет Компартии – это наступление власти на принципы равенства, социальной справедливости, которые исповедуют коммунисты. Мы это сегодня во главу угла ставим деятельности компартии защитить рабочего человека, защитить творца и интеллигента, который несет обществу благо и добро. Вот поэтому сегодня э, те, кто находится при власти и категорически хотят исключить вообще, чтобы люди возвращались к этой мысли. Отметим, что после парламентских выборов в прошлом году в Верховной Раде нет партии, которая защищает интерес простых граждан, нет компартии. Может этим и вызвана глупая радость Гройсмана. Парламент стал площадкой для разжигания войны, общественных противоречий, межнациональной розни, но не принял ни одного полезного для людей закона. Збільшення візових вимог, збільшення цих фільтрів додаткових, через які сьогодні мусимо ми проходити для того, щоб отримати візу, вони є все-таки реакцією на е збройний конфлікт, який сьогодні є на території України, і є своєрідним способом стримати можливий ріст міграції трудової, нелегальної, різної. Безвизовый режим, о котором говорили лидеры Майдана, как в вопросе, решенном для Украины еще год назад, так и остался визовым. Украина рассчитывает на получение возможности упрощения передвижения по Шенгену для граждан во время Рижского саммита ЕС. Однако Евросоюз в этом вопросе разделился, и Киев не может рассчитывать на единогласную поддержку. По словам Нардепа Анны Габко, главная претензия ЕС к Украине состоит в том, что из одного миллиона 200 тысяч перемещенных лиц зарегистрировано официально лишь около 50 тысяч. Вначале будет представлен отчет Еврокомиссии на основе выводов разных миссий, которые оценивали, выполняли ли мы условия для введения безвизового режима. Это касается оформления документации, внедрения биометрических паспортов, антикоррупционного законодательства, которое нужно имплементировать и показать первые расследования. Еще этот вопрос сотрудничества наших правоохранительных органов и таможни. Если ЕС утвердит решение о представлении Украине безвизового режима, то это станет сигналом единения Европы, что ЕС с Украиной. Ведь это решение должно Жне прийматися консенсусом, тому що ми готуємося к боротьби за безвізовий режим. Прежде всього, Україна сама не виконала всі необхідні условия для отримання безвізового режима з ЄС. Цікавить також питання захисту персональних даних, що буде з єдиним державним демографічним реєстром, який передбачений відповідним законом, для якого необхідно а, фактично більше мільйона грошей для його впровадження. Окрім цього, нікуди не ділись ті питання, які лунали від а, представників а, незалежних а, організацій від а, правозахисників. Так про те, що цей а, закон і цей реєстр містить певні норми, які не узгоджуються із захистом прав людини. Необхідно удосконалити процедуру запобігання а, підроблених документів. Адже окрім закордонного паспорта, зміни повинні відбутися і е, в сфері внутрішнього паспорта. Зрештою, Україна повинна перейти на е, ідентифікаційні картки, які також будуть захищені більше ніж вони є на сьогоднішній день. Зараз требують єс і усилення ролі омбудсмена. Зауваження, яке було і зі сторони Європейського союзу, на сьогодні на жаль, все-таки фінансова, а також інституційна спроможність Офісу уповноваженого справ людини є обмеженою. Тому, і відповідно, звісно ж, цей ж офіс обмежений у своїх функціях і тих власне, функціях, які він може здійснювати. Тому ще одною рекомендацією було це, власне, посилити спроможність. так уж зокрема и финансовую уполномоченного Верховной Рады справ влюдины. Социологи утверждают, что желание украинцев сменить страну проживания с каждым месяцем все возрастает. Это связано с войной и ухудшением экономического положения. Еще пару месяцев тому желающих эмигрировать было 32 сегодня уже 50 процентов опрошенных. В ЕС опасается наплыва украинцев беглецов из своей страны, так комментируют социологи отсутствие спешки с введением безвизового режима. Вопрос без вызова режима – это, наверное, одна из опций, которая была бы неплоха для стабилизации. Это могу точно сказать, потому что это, наверное, один из стимулирующих моментов, когда понимаешь, что твой паспорт может быть в любую из стран Евросоюза быть вполне без всяких стояний в очередей, без больших денег, наверное, был бы для Украины интересен. Но в нынешних условиях, я понимаю, европейцы, во всяком случае, ту аналитику и те выступления, которые я слышал, смотрел и читал, то я полагаю, что пока для европейцев есть пауза определенная. Насколько она будет, я думаю, что, скорее всего, не в ближнее время. Ну и главную причину того, что Шенген для украинцев является, по сути, бумажным занавесом, назвал министр иностранных дел Павел Климкин. В европейских столицах говорят, как можно давать Украине безвизовый режим, если там не контролируют границу. Война была и есть главной преградой для ведения безвизового режима Украины и ЕС.